я на автопилоте, помнишь? Да, но тут дело в принципе. Нет времени на принципы. Посмотри на большой экран. Далеко ли я от Кевина? Благотворительный заезд. Ах ты, Лич, надо ехать быстрее. Прости, Бен, у меня нет инстинкта убийцы. А у некоторых из пришельцев есть. Запомни, не пиши за рулем смс-ки. Ха, Лен, я не могу, потому что я машина. Вы, дети, на многое способны. А? Что такое? Эй, Вин, как тебе машина? В ней, наверное, миллиард лошадиных сил. Твоя машина слишком агрессивна для благотворительного рейса. Ах, это повышенная безопасность. Какой смысл в крутой машине, если ты не можешь ничего сделать? Что ты творишь? Делаю все поинтереснее. Что ты сделал с моей машиной? Бен, Кевин стреляет ракетами. Я заметил. А ты не заметил, что другие участники гонки в опасности? Да хватит. Вот тебе эта гонка! Ездить по кругу было скучно! Но нельзя же стрелять ракетами в обычных водителей! Я предупреждал! Только машины в броне! Совсем плохо! Я выпихну тебя с трассы, Дэвиса! Что ты делаешь, старый? Старый? Никто на моей машине не будет жульничать! Бен, на пит-стоп! Есть разговор! Отлично, Бен. Ты рассорил Вина и Кевина. И вы чуть не разрушили трассу. Поздравляю, все как ты хотел. Гвен, ты права, прости. Я так увлекся попытками остановить Кевина, что я полностью разрушил все для всех. И не дал тебе поучаствовать в гонке. Я только хочу сказать... Неудачи! Сяду в раст-баги и попробую его догнать. Я найду нужные слова, чтобы утихомирить их. Привет, Гвен. Всегда приятно, когда ты за рулем. Удачи, милая! Приготовься испытать гнев Рета! О, смотри, Феликс, котик! Котик! Котик, у меня аллергия! Трансформация запущена. Скорее, пока он никого не покалечил! Рад, не возражай! Ты позволишь жульничать на честной гонке! Ты не можешь мне приказывать! Я тут главный! Да, только не в моей машине! Ты сетишь, Вен! Машина — это я! Гвен, ты тут держись! А Рэд ему сейчас устроит! Ты меня огорчаешь! Ты решениями что принимаешь? Что там происходит сзади? Если что-то не нравится, отпусти вон тех ребят! Значит так, когда будет пауза, я тебе все подробно объясню о чести спортсмена. Ты же помнишь, что это моя машина? Тут дело не в гонке! В тебе! Ты перешел черту и разозлил меня!